Друзья, рад приветствовать всех на канале Eugene Food Therapy. И наконец-то мы сегодня сделаем новый хлебушек. Итак, хочу рассказать, о чем пойдет сегодня речь. Итак, у нас хлебная мука, мука деревенская и спельтовая. Деревенская и хлебная у нас по 40% и 20% у нас будет мука спельтовая. Влажность теста у нас будет 75% вместе с маслом. Масло я добавлю виноградное. Ну и добавки это вяленые помидоры, черный тмин или римский кориандр, еще называют ее нигела, так что или чернушка. Это вот такие классные семена. Они дают очень ароматный вкус и немножко горчинку. Много не нужно добавлять, мы их немножко посыпем на готовое тесто, когда будем его ламинировать. Это потом у нас идет псилиум, подорожник, пойдет также лен у нас и тыквенные семечки. Тыквенные семечки льна у нас по 40%, вернее по 40 грамм. Это примерно, я напишу уже в рецепте, потому что я делаю хлеб на 2 порции. По 600 грамм 2 буханочки хлеба. Ну и, конечно, соль. Итак, давайте начнем и сделаем первое, что аутолиз нашей муки. И вместе туда мы добавим также псилиум. Итак, псилиум можно уже сразу добавить. И я положил 30 грамм псилиума на 1200 грамм муки. Но, конечно, в рецепте на одну буханку я расскажу, сколько нужно класть на одну буханочку. Итак, давайте сейчас просеем и зальем водой. Итак, муку просеяли и добавляем водички. 72% воды и 3% будет масло. И замешиваем. Друзья, мы тесто замесили, смешали его с водой. Вот как оно выглядит. Хочу вам показать. Вот такое. Я добавил еще 2% воды. Так, у меня мука и вода, потому что я добавил псилиум, и он очень хорошо поглощает воду, поэтому мне пришлось добавить еще 2% воды, то есть 74% воды у меня как раз в тесте, и мы добавим еще 3% масла, и всего будет 72% влажности, которую мы добавили через воду и через масло. И так оставляем на аутолиз на 1,5 часа, и потом будем добавлять нашу закваску. Друзья, аутолиз постоял 1,5 часа, и добавим закваску. Вот закваска. Смотрите на красавицу. Так, добавляем. Все. И замешиваем. Друзья, вот тесто после того, как мы добавили закваску. Хочу показать. Вот как оно выглядит.
Смотрите. Все, мы оставляем на полчаса тесто. И потом будем добавлять соль и масло. После этого мы сделаем ламинацию и добавим все наши добавки. А пока тесто отдыхает полчаса, мы поджарим семена. Семена льна и тыквенные семена. И зальем водичкой. Мы не будем заливать кипятком, зальем обычной водичкой. Они уже будут и так теплые, поджаренные. Нам нужно, чтобы они побыстрее остыли. Но мы хотим их поджарить, чтобы был вкус жареных семян. Итак, давайте это сделаем. Итак, давайте добавим соль и добавим масло. Вот соль. Немножко водички. Тесто просто великолепно, друзья. Чуть водички. Немножко воды добавляем, чтобы соль растворить и она хорошо впиталась. И теперь добавим масло. Замешаем, я покажу, как будет выглядеть, друзья, тесто. Вот маслечко. Имейте в виду, когда вы добавляете масло, тоже дополнительная жидкость. Поэтому тесто изначально не должно быть слишком жидким. Также мы будем добавлять семена. Они тоже были влажные. Поэтому все это нужно учитывать, когда вы работаете с влажным тестом. Поэтому изначально оно не должно быть слишком влажным. Итак, друзья, вот тесто. Обратите, как выглядит тесто. Видите, оно у нас еще не впитало, поэтому нам нужно, чтобы все масло впиталось. И вот таким образом мы постепенно стараемся наше масло, чтобы оно хорошо проникло. Что мы делаем теперь? У нас в посуде осталось масло. Обратите внимание. Мы опять забрасываем вот таким образом, чтобы оно все впиталось. И вытаскиваем. Продолжаем замешивать тесто.
Все, друзья. Тесто готово. Уходит на получасовую расстойку. И мы добавим семена, которые уже у нас остыли, хорошо разбухли. И также добавим черный тмин. Через полчаса встречаемся. Итак, тесто подошло, и будем сейчас делать ламинацию. Вот тесто. И давайте мы сейчас его немножко поделим. У меня новый рабочий стол. Он большой. Можно тесто растягивать. Очень сильно. Итак, хочу вам показать, как выглядит тесто, друзья. Вот оно. Чувствуется тесто пористое, друзья, потому что я добавил псилиума. Это даст нам воздушность. Итак, давайте сейчас добавим добавки. Итак, последняя обинка, друзья. Третья. Давайте ее сделаем. Посмотрите, какое тесто. Опа. Немножко смачиваем руки водой. Все, друзья, оставляем на брожение примерно 1,5-2 часа. У нас прохладно, где-то 25 градусов, чуть меньше. Итак, 1,5-2 часа брожения, и потом будем делать предформовку, формировать, и ночная расстойка примерно 10 часов. Итак, встречаемся на предформовке. Друзья, тесто подошло, и будем сейчас формировать. Хочу только показать, что мне нужно для формирования. Это мука, немножко муки. Это специальная смесь семолины и другой муки, чтобы тесто не прилипало и было хрустящим. Я это обычно использую, когда раскрываю шары для пиццы. Я это тоже использую для хлеба. Присыпка в самом конце. Также у меня специально для того, чтобы покрывать заготовки. Ну и корзинки для расстойки. И также я люблю хлеб с семенами, вот для обсыпки. Давайте начнем. И сейчас покажу вам тесто. Вот как выглядит тесто. Оно просто великолепно. И мы его сейчас подделим. Прошло ровно 2 часа. И даем тесту самому выйти. Посмотрите, как оно расстоялось. Друзья, некоторые говорят о том, что
тесто нужно формировать и, в принципе, так, как оно поднимается. Я сейчас перекинул, и мы видим, как... Друзья, вот наше тесто. Мы его поделим и заформируем. Тесто влажненькое и липкое, поэтому обратите внимание, я муку не добавляю вообще на данном этапе. Она, в принципе, мука нам не нужна, она только будет нам мешать, тесто будет скользить. Все, мы подели. Еще раз. Отлично, друзья. Что мы делаем? Возьмем муки, немножко присыпем вот так, чтобы наше полотенце льняное не прилипло. Все. Итак, сделали мы предформовку, и теперь настанет время отлежки. Почему? Потому что тесто должно расслабиться. Мы его сейчас затянули, мы его заформировали, сделали предформовку, поэтому нужно примерно 15 минут, хватит для того, чтобы тесто у нас расслабилось, и потом будем формировать. Итак, отлежка закончилась, и будем давайте сейчас формировать хлебушек. Начнем с этого крайнего. И немного муки, чуть-чуть. Подливаем и расправляем. Надеюсь, вам видно, друзья. Давайте я поближе сделаю. Вот так. Если у вас прилипает, то возьмите хлебушек очень хорошо расстоялся. И защемляем. Здесь. Я специально беру дощечку, чтобы не брызгать на рабочий стол. Итак, давайте мы сейчас и опа. Друзья, хлебушек готов один. Что я обычно делаю, я стараюсь еще затянуть его. И мы это сейчас делаем. Берем края. Раз, два, три. И то же самое здесь. Все, друзья. И вот для концовки я делаю семолину. Или специальная эта присыпка, которая у меня для пиццы. И немножко туда, чтобы не прилипло. Все, друзья, первая буханочка готова. И давайте займемся второй.
Вторую показывать не буду, чтобы не занимать вашего драгоценного времени. Итак, две буханочки мы заформировали, и мы не будем их расстаивать на улице, мы сразу же уберем их в холодильник. И в холодильнике они у нас будут расстаиваться около 10-12 часов при температуре 6 градусов. Итак, наши буханки уходят в холодильник. Завтра встречаемся, когда будем выпекать. Друзья, хлебушек расстоялся. Посмотрите, как он подошел. Давайте мы сейчас сделаем надрез. И отправим в духовочку. Итак, все, уходит. Температура 250-270 градусов, 10 минут, и потом мы убираем на 200, и 35 минут у нас будет на температуре 200. Хотите хлебушек подрумяный, так что можете оставить 210-220, смотрите по корочке. Итак, в среднем 200 градусов, 35 минут. Друзья, хочу показать вам разницу между двумя буханками. Вот эта буханка выпекалась на 200 градусов 35 минут. А вот вторую буханку за 10 минут до вытаскивания из духовки я поставил 220 для того, чтобы посмотреть, какая будет корочка. Я хотел одну сделать с более хорошей корочкой, а другую как обычно. И вот давайте посмотрим разницу в цвете всего лишь в 20 градусов, 200 и 220. Это 200, а сейчас будет 220. Вот буханочка 220. Обратите внимание на цвет. Видите, это более коричневая, а это менее. Поэтому разница в 20 градусов за 10 минут как раз дала нам вот такую корочку. Поэтому выбирайте сами, что вы любите. Корочку более зажаренную или менее. И даем хлебу остыть, и потом будем его нарезать и посмотрим, как внутри. Друзья, хлебушек подостыл, и давайте сейчас его порежем. Возьмем вот этот хлебушек, который уже у нас остыл. Это менее зажаристый, который был. Мы сначала порежем его и посмотрим, как он выглядит. Начнем отсюда. Посмотрите, какой он. Вау! Друзья, вы должны это обязательно увидеть. Это просто красотень. Видите, какой он. Порежем еще. Запах помидор, друзья, просто сногсшибательный. И давайте, конечно, попробуем на вкус. Давайте попробуем хлебушек. Ой, друзья, это хлеб просто сказка. Бомбический.
Нежный, вкусный, легкий. Мы положили специю всего лишь 20%. Хлеб объедения. Советую вам сделать. Черный тмин дает изюминку, такую остроту и горечь. Друзья, обязательно повторите его. Хлеб просто супер. Немного лопатный.